Зморшки одні з перших ознак старіння, аби побороти їх. Жінки ладні на все, навіть ризикуючи здоров'ям, погоджуються на уколи ботоксу чи на пластичні операції. Однак без цього можна обійтись. Про найновіші досягнення косметології у рубриці рецепти краси. З віком наша шкіра втрачає пружність, зневоднюється та вкривається зморшками. Але дати їм раду можна. Перед проведенням будь-якої процедури крайне важливо провести діагностику і подивитися, які все-таки морщини ми хочемо розгладити. Якщо ми говоримо про морщини навколо глаз і на лбу, то з цією проблемою добре справляється ін'єкція ботоксу. Нижня треть – це все-таки ін'єкція гіалуронової кислоти. Мабуть, це дорого і боляче. Вот как раз для тех, у кого есть медицинские противопоказания или просто боится инъекций, придуманы безинъекционные методики омоложения. Первое – это аппаратные методики, такие как лазерное и фотоомоложение, электропорация, микротоки. Второе – это терапевтические методики, в которых используется гидролизированный коллаген, гиалуроновая кислота, высокая концентрация сыворотки. А вот звезды, будь ласка, докладнейшие. Суть терапевтических процедур заключается в том, что на ваше лицо наносят сыворотки, с активными веществами. За счет этого происходит стимуляция кожи. Появляется новый собственный коллаген и эластин. Это белки, которые отвечают за упругость и плотность вашей кожи. Как участвуются слиробыты? Такие процедуры делаются в салонах или клиниках с периодичностью один раз в 2-3 недели. Курсом 3 процедуры в зависимости от возраста и состояния вашей кожи. Также разработаны средства, которые приостанавливают развитие морщин. Их нужно носить утром и вечером непосредственно на морщину. А продаются эти средства против морщин в салонах красоты и аптеках. А как боретесь с морщинами богатые знаменитые? В Америке я купила наволочку из специально разработанных атласных волокон, пропитанных оксидами меди. Это новейшая разработка. На такой наволочке спят все голливудские звезды. Она дает омолаживающий эффект во время сна. И уже через месяц лицо становится как будто глянцевым. Рубрику представляет ювелирный завод «Золотый Вик». Готуйте рецепты красы разом с нами и помните, вы найкрасивейшие.